Жизнь так быстро летит, а ты говоришь завтра. Видимо, ты самоуверенный, поэтому решил для себя так. Но помни, сегодня у тебя есть все, а завтра тебя нет. Факт. Цени жизнь. Цени, ведь ты никогда не знаешь, чем закончится очередная история в твоей жизни. Но пока длится, цени каждый момент, каждую секунду.